Итак, из прошлого видео мы узнали об основных карьерных бодибилдерских достижениях Дориана Ятса и то, что ему в апреле этого года, 2022, исполнится 60 лет. При этом он находится в полном здравии, много путешествует, проводит персональные тренировки и еще выпустил линию спортпита под своим брендом. Это говорит о том, что несмотря на все его очень тяжелые былые тренировки, Дориан подходил к ним все-таки с умом, без всяких выпендрежных лайтвейтов, после которых приходится менять суставы и закручивать болты в спину. Хотя, конечно, под закат своей бодибилдерской карьеры Дориан все-таки несколько раз серьезно травмировался, из-за этого ему пришлось с этим завязывать. Но впоследствии эти травмы зажили, и он стал вести нормальный и полноценный образ жизни, без колясок и костылей. Поэтому у Дориана Ятса все-таки есть чему поучиться и посмотреть, как же он качался. В этом плане он по сути совершил революцию, потому что до него никто из элитных бодибилдеров не тренировался по такой же методике. В то время большинство, так же как и Арнольд Шварценеггер, занимались по 6 дней в неделю, делая много подходов и упражнений, прокачивая каждую мышечную группу по 2 раза за неделю. В отличие от всего этого большинства, Дориан Ятс тренировался только по 4 раза в неделю, максимально интенсивно прорабатывая каждую группу мышц только 1 раз в 7 дней, выполняя при этом минимальное количество подходов. Сам Дориан говорит, что если тренироваться слишком часто, то это жизненно важная последняя ступень сверхкомпенсации мышечного роста никогда не будет достигнута. По этому поводу он привел такой пример. Вы можете потереть свои ладони наждачной бумагой, чтобы вызвать появление мозолей. Если вы будете делать это до кровавых мозолей каждый день, то у этих ран не будет никакой возможности зажить и образовать толстые мозоли, к которым вы стремитесь. То же самое происходит и с мышцами. Сама длительность процесса восстановления мышц зависит от различных факторов, и в частности от использования анаболических стероидов. Они ускоряют этот процесс. Здесь Ятс не скрывает и говорит прямо, что химики восстанавливаются намного быстрее натуральных атлетов. В общем случае он рекомендует тренировать каждую часть тела только 1 раз в неделю. Это некая стартовая начальная величина, с которой и нужно начинать свой тренировочный процесс. Дориан Ятс утверждает, что всякий раз, когда вы интенсивно тренируетесь, ваша нервная и эндокринная системы оказываются под значительным стрессом. Сам он никогда не любил тренироваться больше 2 дней подряд. Когда он это делал, то замечал, что уже не может заниматься интенсивно. Поэтому в идеале максимум после 2 дней тренировок должен идти минимум 1 день отдыха. У самого Дориана Ятса недельный график тренировок был таким. В понедельник он тренировал плечи, трапеции, пресс и трицепсы. Во вторник он качал спину и задние дельты. В среду отдыхал. В четверг прокачивал грудь, бицепсы и пресс. В пятницу тренировал ноги. В субботу и воскресенье отдыхал. Теперь посмотрим более детально на сами упражнения и количество выполняемых подходов и повторений. В основном можно сказать, что Дориан делал в каждом упражнении 2 разминочных подхода и 1 рабочий. Начнем с прокачки плеч. С понедельника Ятс начинал прокачку плеч с жима на дельты в тренажере Смита. Первые 2 подхода разминочных по 12 или 15 повторений. И 1 рабочий подход с максимально тяжелым весом от 8 до 10 повторений. Далее он делал разводку гантелей в стороны сидя. Также по 2 разминочных и 1 рабочий подход. И еще он делал отведение руки в сторону на блоке.
Потом Дориан переходил к прокачке трапеции. Их он тренировал только одним упражнением – это шраги с гантелями, делая также по 2 разминочных и одному рабочему подходу. Затем в эту же тренировку Яц прорабатывал трицепсы 3 способами. Первое упражнение – трицепс на блоке. Второе – французский жим лежа с Z-образным грифом. И третье – трицепс на блоке одной рукой. В конце тренировки Яц сделал 2 упражнения на пресс. Это скручивание, 3 подхода примерно по 25 повторений. И обратное скручивание по 3 подхода по 15 повторений. На этом первая тренировка в понедельник была закончена. Следующая тренировка была во вторник, и она начиналась с прокачки спины. Вначале он работал на тренажере Hammer, делая один подход по 15 повторений. Затем шла тяга вертикального блока, один подход разминочный и один рабочий по 12 повторений. Вместо тяги вертикального блока он иногда делал полувер на наутилусе в 3 подхода, постепенно увеличивая вес. После этого Дориан переходил к тяге штанги в наклоне. Первый подход разминочный в 12 повторений, а следующий рабочий от 8 до 10 повторений. Следующее упражнение – тяга в хаммере одной рукой, делая всего один подход от 8 до 10 повторений. На этом тренировка спины у Яца заканчивалась, и он переходил к прокачке задних дельт. Для этого он делал 2 упражнения. Вначале он тренил задние дельты на хаммере в один подход от 8 до 10 повторений. Потом разведение гантелей в наклоне, также один подход на 8 или 10 повторчиков. В конце этой тренировки Дориан тренировал мышцы поясницы. Для начала делая гиперэкстензию в один подход по 8 повторений. И в конце делал становую тягу, один подход на 8 повторений. На этом тренировка была закончена. В следующий день, в среду, Яц отдыхал и приходил на очередную тренировку в четверг. Ее он начинал с прокачки грудных мышц, выполняя следующие упражнения. Жим штанги лежа на наклонной скамье. Всего 4 подхода с постепенным увеличением веса. В первом подходе было 60 кг на 12 повторов, а в последнем 4-м подходе 191 кг на 8 повторений. Потом Дориан делал жим в хаммере сидя, только один подход на 10 повторений. Потом он делал разводки гантелей лежа на наклонной скамье. Первый подход 10 повторений с гантелями весом 34 кг каждая. И второй подход на 8 повторений с весом гантелей 50 кг каждая. Последним упражнением на грудь Яц сделал кроссовер в один подход на 10-12 повторений с весом 40 кг с каждой стороны. Потом он переходил к прокачке бицепсов, начиная с подъема гантелей на бицепс сидя на наклонной скамье. Первый подход на 10 повторений с весом гантелей 23 кг. И второй подход на 6-8 повторений с гантелями весом 32 кг каждая. Далее шел подъем на бицепс с Z-образным грифом. Первый подход на 10 повторений 45 кг. И второй подход на 6-8 повторений 63 кг. И затем сгибание рук в наутилусе, делая только один подход на 6-8 повторений с весом 54 кг. После этого тренировка была закончена. В
пятницу у Дориана Яца была последняя 4-я недельная тренировка. Во время нее он тренировал только ноги. Вначале была проработка бедер. Для этого он делал 5 упражнений. Первое. Разгибание ног в тренажере. Всего было 3 подхода. В первом подходе было 15 повторений с весом 60 килограммов. Второй подход 12 повторений с весом 90 килограмм. И третий подход на 10-12 повторений с весом 122 килограмма. Вторым упражнением было жим ногами. Первый подход 12 повторений, вес 347 килограмм. Второй подход 12 повторений с весом 470 килограмм. И третий рабочий подход на 10-12 повторений с весом 570 килограмм. Третье упражнение – гак приседания в тренажере. Первый подход 12 повторов с весом 198 килограммов. В рабочем втором подходе 8-10 повторений, вес 297 килограмм. В четвертом упражнении сгибание ног на тренажере лежа Дориан делал 2 подхода. В первом 8-10 повторений, вес 59 килограмм. И во втором подходе 8-10 повторений с весом 81 килограмм. И последнее, 5-е упражнение – сгибание одной ноги в тренажере. Он делал только один подход на 8 или 10 повторений с небольшим весом в 23 килограммчика. После этого Дориан переходил к прокачке икроножных мышц, делая всего 2 упражнения. Вначале работал на тренажере стоя. Первый подход на 10-12 повторов, вес 405 килограммов. И второй подход 10-12 повторов с весом 585 килограмм. И в самом конце он тренировал голень в тренажере сидя, делая только один подход на 10 или 12 повторов с весом в 112 килограмм. После этого тренировка заканчивалась. Вот мы и узнали, как качался 6-кратный мистер Олимпия Дориан Яц. Как мы видим, некоторые упражнения, особенно когда тренировал спину, он делал вообще без разминки. Возможно, именно поэтому он тогда и получил свои травмы.